Let's begin. Yes. What are we talking about when we talk about the new Ukraine? Ukraine has this glorious cultural past. Which, by the way, was not a Russian construction but a Norseman construction. The war consists of Russian aggression, but most importantly, it consists of Ukrainian resistance. No one ever expected Ukrainians to be so united. Fighting the aggressor. I mean, these are very tough guys, right? Freedom, freedom as uh, a value, which you are ready to to die for. We want Ukraine to win. It could end this year. Hello and welcome to the 2023 Kiev Jewish Forum, hosted by the Jewish Confederation of Ukraine and Tablet Magazine. A famous Ukrainian entrepreneur Vadim Morohovsky is nominating Odessa one of the most beautiful Ukrainian cities to host the 2030 World Expo. Здравствуйте, меня зовут Владислав Двидзон. Я критик по европейской культуре журнала tablet. Добро пожаловать to нашу Kiev Jewish Forum. Третий Киевский еврейский форум. В этом году вещаем из Вашингтона. Наш гость сегодня Вадим Маруховский. Добрый день, рад вас видеть. Вы, как я, одессит. Господин Маруховский, собственник СИО Банка Восток, Украина, и Банка Запад, Черногория. Также, господин Маруховский, основатель Одесского музея современного искусства, председатель общественного совета... Экспо Одесса 2030. Господин Маруховский, расскажите нам, что такое Экспо 2030. What is it? Что это такое? Экспо 2030 – это надежда нашего города и надежда нашей страны на справедливость. Вы знаете, какая несправедливая война сегодня происходит, агрессия российской федерации. И несмотря на это, наш город мечтает борется. И сегодня претендует на проведение всемирной выставки Экспо 2030 в Одессе. 29 ноября наш президент Владимир Зеленский в Париже на Генеральной Ассамблее всемирных выставок представил наш город в числе четырех городов кандидатов на проведение всемирной выставки в Одессе в 2030 году. Москва была... Удалена, и осталось четыре города, которые претендуют. Одесса живет этим, Одесса мечтает, как Одессит. Я считаю, что сегодня это было бы величайшей справедливостью выбора нашего города для проведения всемирной выставки 2030. И что, и что будет для Одессы, если наш любимый город выберут как как представителя экспорта 2030 года? Вы знаете, чуть больше ста лет тому назад, когда из Одессы отправлял, отпрыл, отплывал пароход Руслан, на который в Израиле ехала будущая вся израильская интеллигенция, они мечтали о новой стране стране, которая даст народу нашему пристанище, где будет развиваться культура, мир, расти наши дети. Я думаю, что Роза Коэн, когда ехала на этом пароходе из нашего города в Израиль, она еще не знала, что у нас будет матерью великого Исаха Рабина. Зейф Ректор, знаменитый архитектор, не знал, что он построит такое количество в тель прекрасных зданий. А Рахель Коэн Каган не знала, что она подпишет Декларацию о независимости Израиля. Мы еще много чего не знаем, но Одесса уверена, что мы сможем с достоинством принять это одно из главных событий мировых Всемирную выставку 2030. Для нашего города это новые возможности, это развитие нашего порта, это сохранение нашей культуры, это развитие и реальное показать миру, роль нашей страны, нашей Украины, неотлименной частью, которой является Одесса. Поэтому мы уверены, что Одесса способна, может и имеет право проводить Экспо 2030 для Одессы, для Украины и для всего мира. Чем помогло бы Одессе в развитии, если бы нас выбрали? Первый очень важный фактор, что сегодня Одесса в черте города имеет более 200 гектаров незаселенной, пустой территории. То есть не нужно никого отселять, не нужно ничего разрушать, а нужно только строить. Таким образом появился новый микрорайон с современными технологиями. Вы понимаете, что после войны нужно будет встраивать нашу страну. И после нашей победы очень много нужно будет для того, чтобы наша страна не только восстановилась, но и развивалась. Экспо-2030 – это путь развития а, будущее нашей страны и нашего города и всего мира. Потому что э, экспо в основном проводится в больших странах с гигантскими бюджетами. А мы должны с вами понимать, что э, должна проводиться и везде, в том числе и в Восточной Европе. Ни разу еще в Восточной Европе не проводилась экспо. И э, заранее мы, когда планируем павильоны, которые э, план будущего экспо 2030 в Одессе, Дело одно из самых лучших архитектурных бюро мира «Захар Хадид». И они уже сегодня промоделировали возможность изменения после окончания выставки данных корпусов и под прекрасные кинотеатры, под большие выставочные залы, для больниц. Это даст миллионы Одессе, которая входит в 50 крупнейших городов Европы, возможность современного микрорайона, в котором будут жить одесситы, украинцы, которые к нам будут и туристы, которых всегда было очень много в Одессе. Для Одессы и для Украины это толчок в будущее. И мы надеемся, что мы это после победы осуществим. Привет! Шалом! Бонжур! Hello! This is Odessa. I am home for more than 130 nations. By history, I exist for centuries. I have known the ancient Greeks. They liked me. I like them too. I save the past. I grow the future. I am Odessa. I am Ukrainian. I am Greek. I am Jewish. I am Moldovan. I am Asian. I am African. I am Armenian. I am Italian. I am Turkish. I am French. My streets are named after them. I am all and more than that. I am Odessa. I am an amusing mix of delicious cuisines, of distinctive architecture, of unique humor. I am multi, multi national, multi cultural, multi functional. I am the art, I am the seaport, I am the world. I am Odessa. I am the exchange, I am the gate, I am the business of trade. I am Odessa. I am a festive seaside. I am the land of hospitable life. I am a smart youth. I am always something new. I am open and I am close. I am proud. I am diverse. I am Odessa. I am tolerance. I am agreement. I am the wisdom to coexist. I am the opportunity not to miss. I am Odessa. I am the dialogue of ages. I am the commonwealth of cultures. I am the city with my own story. I am Odessa, the place of human's glory. I'm the synergy of technology and human's renaissance. I believe in people. I open their potential. I'm the city with future mindset. I am Odessa, and you already know that. I've been welcoming the world for many years. In 2030, I'm welcoming Expo and all its visitors. The final argument to make you arrive. My passion, love, and endless drive. Как ваша миссия связана с ЮНЕСКО, которые недавно подтвердили статус Одессы как... Одно из сокровищ мира. Действительно, для Одессы было принципиальным вопросом попасть в список ЮНЕСКО. Нам это удалось усилиями большой команды, которую возглавлял мэр города и Ника Витнянский. Без них двоих не было бы этого достижения. Но и огромное количество людей, волонтеров которые помогали. В частности, мой институт развития Одессы готовил часть документации, связанной с архитектурой и к досье. И мои сотрудники тоже были в этой команде. Но это достижение не какого-то определенного человека, это достижение нашей страны и нашего города. Одесса – жемчужина у моря. Ее должна защищать инеско Я полностью соглашаюсь с этим. Раз мы уже говорим о Одессе, Жемчужное море, может быть, вы нам немножко рассказываете про необыкновенную историю еврейскую Одессы, Одессины? Конечно, я думаю, что не так много городов, где ты идешь по городу и видишь историю не только своей страны, но и историю Израиля, Америки. Это город, который дал Жаботинского, это город, который дал Дизенгофа, который стал первым мэром тель -Вива. Здесь начинало развиваться банкирский дом Эфруси, который стал одним из ведущих зерновых игроков мира. Если Ротшильдов называли королем евреев, то Эфруси называли королем зерна. Здесь творил великий Шолом Здесь писал свои необыкновенные стихи Хайм Биалик мы не можем забыть и Бабеля, Ильфа и Петрова, ну и, конечно, Давида Ойстраха. Здесь э, учился играть в шахматы великий шахматист Ифим Геллер. Здесь родилась маленькая э, Соня Штерн, которая сегодня всему миру известна как Соня Далане. Да, Соня Далане. Кстати, я, Если она можешь... родилась в Одессе, это э, спорный вопрос. Э, вы знаете нашего друга господина Деминака. он э, написал статью для моего журнала, что э, непонятно, если она родилась в Питере, в Одессе или в Одессе. Это до сих пор, если Сони Долуне, француженка, э, еврейка и одесситка родилась в Одессе, правда или нет, у нас э, доказательств нету. Но... Уже есть. Да. Нашли в равинской книге, нашли запись о ее рождении. Занимался это Женя Деминоки. Я рад, что сегодня, если вы откроете энциклопедию, уже пишется Соня Делане. рождение, город Одесса. Это супер. Вы знаете, как Одессит, это наша любовь, город Одесса. И, конечно, Одесса незабываемо связана с огромным количеством знаменитых людей очень много из них евреев, многие из них э, разъехались в разные страны, но где бы они ни были, они всегда оставались одесситами, любили свой город и любят сейчас. И нам очень важно, чтобы сегодня э, вот в той не сложнейшей ситуации, в которой находится наша страна, а Одесса неразрывно связана с Украиной, было общее понимание, что такое цивилизация и что такое нет цивилизованность. Вот мы цивилизованный мир. Мы открываем музеи, мы учим наших детей. Мы хотим, чтобы на наших улицах был мир, детский смех. Приезжали наши друзья, туристы. И мы обязательно добьемся и победим. И поэтому, когда к нам приедут на всемирную выставку французы, они будут ходить по французскому бульвару. Албанцы будут походить по Большой и Малой Арнаутской. Итальянцы пойдут на итальянский бульвар поляки пойдут на польский спуск. И я думаю, что так можно очень долго. Молдаванка, Болгарская и так далее. Мы европейский город, в котором живут все национальности, мирно. Город, который дал величайших поэтов, музыкантов, художников, политиков, архитекторов, врачей. И сегодня Одесса та, которая была сто лет тому назад и 200 лет тому назад. Город дающий радость, и мы хотим кусочек своей радости передать всем, кто к нам приедут Поэтому очень важно нам победить на том же экспо 2030 для того, чтобы весь мир видел, что такое цивилизованный город, что такое цивилизованная страна. Спасибо вам. Последний вопрос. Последний Спасибо. вопрос. Говоря о музеях, можете немножко рассказать кратко перед тем, как мы передадим слово следующему гостю про ваш музей современного искусства. Приехав в Одессу, вы сможете прийти в музей современного искусства Одессы. Это единственный музей на территории Украины и Восточной Европы, который посвящен художникам только одного города, города Одессы. Сегодня Одесса дала прекрасных художников, знаменитых одесских парижан Фрайермана, Нюрнберга, Малика, Константиновского. Кишиневского, Сашу Ройберта, который недавно, к сожалению, нас покинул. И в этом музее вы увидите и инсталляции, и прекрасные работы молодых художников, в том числе и во время войны. Сейчас вот проходит конкретно выставка плакатов, посвященных войне и горю, которое она принесла на нашу землю. Это был первый частный музей, который был создан в моей семье. И он развивается, и будет жить, как и наш город, и наша страна. Приходите Спасибо. в наш музей. Спасибо вам. Спасибо. Слава Украине, слава Одессе. Слава героям, слава.